Ребят, Tigo 7 Pro. Пробег у нас 11 900 километров. Ребят, всем привет. Tigo 7 Pro. Пробег у нас 11 900 километров. Видно, не видно. И на таком пробеге накрылись рулевые наконечники. Стало постукивать в передней ходовочке, да, но в основном слева. Вот, справа так по чуть-чуть стучит, еще не менял. Но на диагностику заехал, ребята посмотрели. Да, действительно, рулевые наконечники. И это так обидно и досадно. Все-таки пробег маленький, да, 11 900. Ну, конечно, я езжу уже больше года. Езжу мало. Вот. И на таком пробеге, да, на предыдущей машине, допустим, вот у меня была Lada Largus. За 70 тысяч пробега я вообще их не менял. Вообще не менял. По ходовке как бы все было прекрасно. А здесь, да, на 11 тысячах, ну почти 12, такой пробег. Ой, такие поломки, да, как рулевые наконечники, считаю прям слабовато, конечно. Рассчитывал 1050 хотя бы проехать, чтобы наконечники менять. Ну вот, жду теперь запчасти и будем менять наконечники.